Да, вы, наверное, чуть удивились, потому что я ни в One Level, ни в Бравле, ни в Клэше, и даже не в Змейке, который я уже долго не снимаю. Надо исправлять. Ну что ж, всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы будем играть в новую игру под названием Метель. Это мобильный хоррор, который вышел в 17-18 годах. Ну, конечно, много поменялось в этой игре с тех пор. Кто не знает про эту игру, эту игру создала компания Linkin Squad, то есть от Schoolboy Runaway. Ну, вы, наверное, по-любому слышали про игру Schoolboy Runaway, она хайпила в прошлом году. И, в общем, разработчики Schoolboy Runaway еще давным-давно, в 18-х годах, выпустили игру Метель. Также разработчики Метели являются Joker Show. Это довольно тоже популярная игра была в свое время. Ну что ж, ладно, давайте ознакомимся с игрой и будем приступать. Что мы увидим? Выход, секреты, инвентарь, настройки, начать игру. Давайте секреты. Топси, я знаю этого ютубера! Топси! Ой, я даже на него подписан. А зачем меня перекинуло? Секретная концовка в главе Эмили. Секретная маска кролика в главе Алан. Ну, короче, это там всякие секреты в телеграм-каналах. Наверное. Инвентарь. Классический мясник, доктор, маска рыбака. А, это скины. Настройки. Громкость музыки, громкость эффектов, политика. Конфиденциальность, FPS, русские субтитры. Выберите главу, чтобы начать. Давайте самую первую. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня, и я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. О, вот это предыстория. Разработчики молодцы, что даже предысторию сделали, даже озвучку предыстории. Окей, так, давайте осматриваться. Заперто. Да, я в клетке какой-то. Отмычка. А, я вышел. Нужно выбираться отсюда. Нужно выбираться отсюда. Клетку нельзя закрыть? Ну ладно. Так, что мы видим? Зажатый ключ в тисках. Лампочка. Что это? Какая-то погода. Надеюсь, это нам не пригодится. 14 декабря 2013. Ох, блин, такая атмосфера. Так все проработано жестко. Как будто реально в подвале каком-то. Блин, как же это стрёмно. Дверь с электронным замком. А как нам код узнать? А, вот какая-то цифра 0.
220. Нет электричества. Типа... Нам нужно 220 вольт подать? Нет. А что нам сделать нужно? Это что, календарь? О! Рукоятка прибита скобами к стене. Такая музыка еще и напряженно играет. Но я вот 0 вижу. А что здесь можно еще поделать? Эта дверь закрыта. Ящички. Ящик с замком. А как? Ключом открыть? Где мне столько вещей взять? Где мне электричество взять? В щитке, может, каком-то? Ой. Можно чувствительность поменять? Вот, да, чувствительность. А то неудобно. Ой, блин, теперь слишком... Ну, пойдет. Подождите. Молоток. Твою же мать! Что? В клетку обратно заходи, дебил. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Почему такая музыка напряженная играет? О, маньяк. А? Так, погоди-ка. Что? Что-то здесь не так. Что не так? Видимо, показалось. Фух. Аж сердце в пятки ушло. Такой страх. Ну это в натуре хоррор. Реалистичный. А что это за ключ такой? А, это дверь с электронным замком. Может, отсюда? О. Пила по металлу. Может, мы это сможем разрезать с вами? Нет. Скобы же. Ну ладно. А где еще цифры? Как же здесь все запутано. Здесь только веревка есть. Но я вешаться не буду. Блин. Нет электричества. Чертежки. О, 5. 085. 085. А куда это вести? Сюда, наверное? Панель управления выключена. Нам нужно электричество подать. Как нам это сделать? Что нам нужно этой пилкой разрезать? Вообще не понимаю. А, тут еще изолента была. Пилка и изолента. А изолентой-то что мы сделаем? Так, зачем нам изолента? А зачем мы это сделали? Чтобы электричество подать? Да, да, в натуре. А, 4-значный код. Я только 3 цифры нашел. 5, 8, 0. А где же
4 цифра. Ох, я только 3 цифры нашел. Вот эту фигню мы замотали изолентой. И нам нужен теперь код 4-значный. Так, еще на заднем фоне музыка такая играет. Где же еще код? О, шкафчик, только он пустой. Здесь паутина. 5. А, вот 7 нашел. Так, получается у нас 8, 5, 0, 7. 8, 5, 0, 7. Нет, тогда 8, 5, 0, 7. 5, 7, 8, 0. Твою же мать! Какого черта в натуре? О, я все. Что это за звонок был? Я надеюсь, все за собой закрыл. Ох, черт. Так и должно быть или что? А? Хоть бы я все закрыл, хоть бы я все закрыл. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Я записку нашел какую-то. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной вход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль. Это север, запад, восток, юг. Подождите. Типа... А где находится север, запад, юг? Я не знаю. Ну, юг это по сути там. Ну, наверное, здесь получается у нас север, получается. Здесь у нас 5, 7, 8. Да! Управление помещения. Лифт, дверь. Дверь. Открыть. Как же все запутано. О, нам открылась эта дверь. Я думал, нам надо какой-то код искать. О, гвоздодер. А зачем нам гвоздодер? О, кислота. Что это? Цепочка. Нет, нет. Что это за шум? Да ё-моё! Быстрей! Дверь закрыть. Выключаем панель.
Ой, надеюсь, я ничего не забыл. Такая музыка кошмарная, это жесть. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл ящик? Какой ящик ты гонишь, слышь? Ох, меня ж стоком долбануло. Надежно заперто. Я ящик не закрыл, вот дебил. Я ж надеюсь, сохранилось. Не надо водить? Не надо. Дверь открыть. Так, тут у нас, как я понял, ничего. Подарок собрано. Это ивент какой-то. О! Есть какая-то локация. Наверное, из другой главы. Так. Я этот ящик забыл закрыть. Ё-моё. Цепочка. Как нам эту цепочку может... Все понял. Я-то думал, зачем нам этот лом нужен? Ох, ну игра замудренная. Так. Может быть, крышка унитаза привинчена на винты. Какая рыба? То есть нам нужно... Отвертка, получается? Опа! Я, кажись, рукоятку нашел. Это нужно, скорее всего... Да. Так. Мы достали с вами гаечный ключ. И где он нам может пригодиться, гаечный ключ? Скорее всего... Нет. Тогда нам здесь нужна отвертка. Гаечный ключ. Ну да, мы бы здесь не порвали с вами. Цепочка, кислота. Что? Она на болты была привинчена. Что это? Часть кирки А. О, мы с вами, короче, кирку собрали. Кирка. Какого черта? Какого черта? Да я сам не знаю, какого черта. Так, все закрыто. Блин. Дверь закрыть. Панель управления закрыть. Так, ну все, как будто мы с вами не причастны. Боже, я надеюсь, он не заметит ничего, потому что у меня тут жизни, ну, не бесконечные, соответственно. О, он что-то принес нам. Или что это? Блин, походу, что-то заметил. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Главное, раньше времени не выйти, а то пришибет скотина. Так. Он что-то нам принес. Отвертка. Так, она нам как раз-таки нужна, чтобы открутить бачок вот этот туалетный.
Ой, блин, какой лифт? Я нечаянно на лифт нажал. Болторез. Болторез нам нужно, чтобы вот эту цепочку перекусить. Так. Мы кислоту с вами слили. И у нас тут рычаг с вами. Так. О, подарок. Это кто лежит? Макс, это ты, который был? Господи, как же крипово. Ну все, мы с вами сможем, получается, сейчас пройти. Сейчас нам нужно рычаг. Сначала нужно поднять лифт. Так, ну... Включаем тогда 220 вольт. Твою же мать! Что это за шум? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. А чем мне ее запереть-то, по-твоему? У меня нет ничего. Блин, я опять ошибся. Ага! Ё-моё. Попался! Да, блин, мы проиграли. О, сейчас я пройду тогда заново. В общем, я, прошел до тех мер, где был в прошлой катке. Сейчас нам, скорее всего, нужно запереть дверь. Ну, не скорее всего, а точно, потому что... Зачем нам еще? Такая длинная... Ну да, мы заперли дверь. Чтобы маньяк не вломился. Так. Сейчас, получается, нужно вызвать лифт. Нужно этот включить 220 вольт. Твою же мать! Какого черта? Все, так, календарик с собой забираем. На память. Так, блин, она с электронным замком. Давай быстрей. Давай, быстрее. Ну вот тебе даже главный персонаж говорит, давай быстрей. Конечно, ага, открою. Не в этой жизни. Быстрей давай, я сейчас не успею. Нужен рычаг. Валим! Все, он не успеет уже до нас дойти. Он только вломился. Черт возьми! Да я уже уехала. Че, он больше не будет ничего? Это ты будь проклят. Все, мы сбежали. Или нет? Что за вода? А что за вода? Все. Что? Кто там? Там кто-то плачет. Заперто на ключ. Вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Так мы еще и на секретную концовку прошли с вами. Или нет? Или так и нужно было? Походу мы с вами прошли на какую-то новую концовку.
Маски мы никакие не открыли. Нет. Ну что ж, ребят, сегодня у нас получился вот такой вот ролик, где мы сбегали от маньяка. Если вам понравилась игра Метель, ставьте лайки, подписывайтесь. С вами был я, Илья, ют2к. До новых встреч. Всем пока-пока.